Еще один пример для усиления впечатления. Я с Максимом Шевченко летал на Кавказ в середине 2000-х. Летаем мы на Кавказ, и везде нас встречают лей-пей, там, коньяк, осетрина, водка, просто столы ломятся. Куда бы ни приехали, в Дагестан, Карачаево-Черкесию, в Северную Осетию. А с нами еще огромная группа русских и европейских журналистов. Они в восторге от гостеприимства Кавказа. Прилетаем мы в Ингушетию. Нас встречает суровый замминистра по делам национальности. Салам алейкум, алейкум салам. Сажает машину, везет Джейрах, Армхи. Я захожу, просто накрытые до горизонта столы. Я присаживаюсь с краю, как всегда по традиции, чтобы подальше от спиртного быть. Напротив меня садится мой близкий друг ингуш. Не буду имя называть, а то сейчас пойдет уже мифологизация его. Я смотрю, спиртного нет. Выходной день. Приехала делегация русских и европейских гостей. Спиртного нет. Я к своему другу ингушу поворачиваюсь и говорю: где спиртное? Я говорю: ты что такое? Говорю, что за неуважение к гостям? Он говорит: мы много лет работали над тем, чтобы сделать это постыдным в нашем обществе. Да, где-то пьют по домам еще, но сегодня пить на людях, даже при гостях из большой России, это стыдно. Это недостойно имени ингуша, горца, мусульманина. Ингушская молодежь, получившая образование после краха Советского Союза, мусульманское образование, она смогла добиться этого. Смогла добиться в огромной степени. Может быть, я буду неправ, на ваш взгляд, но мне кажется, что в Ингушетии не было такого противопоставления старшего и молодого поколения в религиозной сфере, что многие молодые, даже не согласные со стариками, не могли выйти против них и держать их за бороды, как это делали в Дагестане или в других республиках. И тыкать в него пальцем и говорить, что ты не прав. Может быть, это имело место в Ингушетии, но было меньше. То есть разрыв между поколениями в Ингушетии был меньше, как мне представляется. И, возможно, каналы коммуникации по обмену, значит, опыт стариков на знания молодежи в Ингушетии сложился лучше. Может быть, это хороший пример для всех нас, для Татарстана, для Средней Азии, для Дагестана, для других республик. Это очень хороший пример, его нужно тиражировать, но об этом никто не знает. Проблема Ингушетии – это закрытость в информационном поле. Вас нету в информационном поле России и мира. Значит, вас не существует по законам современного общества. Вы должны тиражировать, распространять модели, которые вы реализовали в своей республике, образцы поведения, стандарты, высоты, на которые вы вышли. Вы должны на хорошем, грамотном русском языке, на молодежном языке вводить в сферу культуры, значит, тиражировать. А все ваши страницы, существующие в Инстаграм, они существуют для ингушей в первую очередь. На них подписываются в первую очередь ингуши, потому что там возгоняется как бы любовь и гордость к своей республике. Но вы не обращаетесь со страниц Инстаграмов и Фейсбуков к людям из Якутии, там, из Средней Азии. Вы не делаете свою культуру и свое общество понятным и открытым другим. В этом проблема не только ингушей, но каждый.